Как вылечить самый сильный кашель? Лучшее средство от кашля. Идеальное средство от кашля, стресса и лишнего веса. Лекарства против лишнего веса, повышенного холестерина, стресса, кашля, похмелья и все это об инжире. Сегодняшняя медицина оценивает инжир так же высоко, как и древнегреческие лекари несколько тысяч лет назад. Даже от диабета инжир помогает, как ни парадоксально, ведь в нем много глюкозы. По крайней мере, в этом уверены мексиканские ученые и заодно с ними мексиканские врачи. По их данным, инжир полезен при диабете второго типа, потому что стабилизирует уровень сахара в крови. Инжир мешает сахару, попавшему в организм с едой, превратиться в жир. В силу этого он особо рекомендован при низкохолестериновой диете. Но не меньше эта антижировая способность инжира полезна тем, кто следит за своим весом. Конечно, инжир довольно калориен, около 60 калорий в одном плоде, зато в нем много клетчатки, которая мешает пищевым излишкам откладываться и портить фигуру. Так что инжир можно объявить идеальным десертом для худеющих. И прекрасным завтраком для тех, кто накануне перебрал с алкоголем. Да-да, инжир помогает обуздать такие классические похмельные симптомы, как тошнота, жажда, сухость во рту и отвращение к окружающему миру. Потому что, помимо прочего, инжир обладает способностью слегка поднимать настроение, все благодаря тому, что он содержит немало магния, кальция и калия, без которых невозможен душевный комфорт здорового человека. А еще в инжире много витамина С, бета-каротина и витаминов группы, антиоксидантов и аминокислот. Так что разнообразить свой завтрак инжиром, в сочетании с острым сыром или пресным творогом со специями, стоит не только с похмелья, но и на протяжении всего инжирного сезона. Традиционная медицина привечает инжир за его послабляющие свойства, 2-3 инжира, замоченные на ночь, если дело приходится иметь с сушеным, или залитые молоком, если речь все еще идет о свежем, помогают наладить работу кишечника. Рецепт проверенный, еще древнегреческий. Кроме того, комбинация инжира и молока будет не лишней при кашле и небольшой температуре. Перед употреблением дайте лекарству настояться в течение 20 минут. Если вы переели инжира, но расстаться с ним все равно не в состоянии, очистите его, а мякоть нанесите на лицо. Антиоксидантные и регенерирующие свойства инжира используются в современных косметических продуктах, и с успехом, так чего зря добру пропадать.